Здравствуйте, Евгений Федорович. В связи с нашей датой приближающейся, нас интересует все, что в вашей жизни связано с нашей библиотекой. И давайте начнем вот с самого начала, когда вы в первый раз пришли, какие у вас были впечатления? Я, наверное, самый-самый древний читатель, находящийся в Ижевске, поскольку я появился в ней в 1958 году, когда еще, в общем-то, не мог появиться, поскольку не записывали таких малолетних, мне было тогда 15 лет, но что-то там, я уж не помню как, все-таки записали, и я там счастливый листал какие-то журналы по искусству и так далее. Это в новом здании. Оно как раз открылось в 1958 году. В новом здании, и это были действительно самые такие счастливые дни юности, поскольку я тогда мечтал быть художником, ну, потом искусствоведом стал, потом историком стал, но вот запах этих журналов, искусство и так далее, а там еще и старинные журналы по искусству, это действительно самые такие приятные, сладостные впечатления детства и юности. Это все связано с Национальной библиотекой, которая еще тогда не называлась, а только-только вселилась в это роскошное здание за памятником Ленину. А какие вы отделы посещали в то время, потом, кто, может быть, из сотрудников вам запомнился? Ну, в те годы, насколько я помню, каких-то особых отделов-то и не было. То есть все было, вот если говорить о конце 50-х годов, все было как-то в одной куче компактно. Краеведческого отдела, по-моему, тогда вообще не было. Да и я как-то краеведением особо так не интересовался, только искусство. Ну, а впоследствии, конечно же, это краеведческий отдел. Сотрудники краеведческого отдела очень тщательные, такие они меня, в общем-то, в чем-то приучили вот таким библиографическим точным, так сказать, справкам. Я по их примеру завел себе картотеку на карточках и на прочитанные книги, и на те, которые надо прочитать, и так далее, и так далее. И у меня сейчас эта картотека занимает вот одну из комнат, и это, значит, в какой-то степени благодаря вот как раз добросовестным сотрудникам краеведческого отдела. Ну, в отделе искусств тоже, конечно, и в отделе редкой книги бывал, и листать старые книги, это, ну, не для каких-то познаний, а просто вот из эстетического такого чувства, это, конечно, тоже одно из таких памятных, что ли, событий минувших десятилетий. То есть вот, в общем-то, два отдела: краеведение и искусство. То есть это действительно, можно сказать, национальная библиотека, статус этот ко многому обязывает. То есть не просто какая-то областная библиотека, не просто городская библиотека, как она образовалась, вот общегородская в 2018 году, а национальная библиотека, то есть ставящая какие-то программные такие цели на перспективу. Ну, и одна из целей, как следует из названия, сложение удмуртской нации, просвещение ее, приобщение к мировой культуре. Вот этот статус, насколько я помню, это первая вообще в России библиотека с таким статусом, с таким мощным титулом. И это, конечно, многому обязывает и саму библиотеку, ну и нас, в какой-то степени, читателей, помощника библиотеки. Ну, я могу еще сказать, что даже моя мать, Мария Семеновна Шумилова, она в 30-е годы была среди активистов библиотеки, она входила там в какой-то совет, и, в общем-то, книжница, как говорится, так же, как и я, книжник по наследству от нее. То есть это общая такая наша семейная, можно сказать, черта. А в нашей библиотеке много мероприятий происходило и происходит. Вот помните ли вы какие-то, в каких вы участвовали, какой-то след, может быть, оставили в вашей памяти? Мероприятия были, конечно, очень интересные, прежде всего, от 80-е и 90-е годы. В мероприятиях последнего где-то десятилетия, даже уже практически полутора десятилетия, я как-то меньше участвовал. Но вот клуб «Край Удмуртский» – это, значит, мероприятие, которое проходило и с моим участием посильным, и всевозможные презентации каких-то новых изданий, дискуссии, конференции даже там проходили, помню, по Лупову, там еще какие-то, и я там участвовал. То есть это действительно центр не только вот какой-то там выдачи книг, выдать, почитать, а центр общения интеллектуалов на темы местной истории, местной культуры. То есть это, понятно, сейчас как-то немножко затормозилось из-за того, что нет этого прекрасного здания в пользовании всех любителей книги. Но я думаю, все-таки возродится
вот эта практика таких широких общений, каких-то симпозиумов, там, конференций, больших книжных выставок вот в этом торжественном прекрасном здании Национальной библиотеки. Хорошо, Евгений Федорович, немножко на более абстрактный уровень перейдем. Какую роль или какой след, может быть, оставила в вашей жизни Национальная библиотека, какую роль сыграла и в жизни города и республики? Ну, в жизни города, конечно же, гигантская роль. То есть в Национальной библиотеке были аккумулированы все издания, в том числе периодические издания, касающиеся Ижевска. И сейчас вот писать историю Ижевска, я вот тем занимаюсь последние годы, пишу огромный, вот сейчас уже более 1000 страниц, огромный труд истории Ижевска. То, что было до того у меня, это просто были какие-то подходы к истории Ижевска, какие-то частные моменты. А вот эту комплексную, широкую, всеобъемлющую историю Ижевска написать без той периодики, которая там накопилась, невозможно. Архивы – это хорошо. Я почти каждый день в архиве сижу, но архивный документ, он, ну, конечно, какие-то древние там эпохи. Но вот жизнь советского периода показать без тех материалов, которые там скопились, невозможно. Это раз. Это и для меня, значит, вот значение я говорю, ну и для каких-то других исследователей. Для республики, ну, конечно же, значение огромно в том смысле, что я говорил, что это библиотека, национальная библиотека, она способствует вот как раз сложению нации. В общем-то, ведь достаточно такой сложный вопрос. А есть ли удмуртская нация? Есть этнос, есть народ. А нация – это очень такое серьезное понятие. Нация – это, значит, некая общность, которая гордится своей культурой, знает свою культуру, хранит свою культуру, передает свою культуру. Вот это такая большая проблема, и библиотека, ну, должна решению этой проблемы способствовать вот, по отношению к удмуртам. Ну и все остальные наши граждане других национальностей тоже, конечно же, пользуются. Я думаю, у вас есть и татарский какой-то отдел и так далее. То есть это шире. Для Удмуртии это один из, как говорится, столпов нашей духовности. Есть духовность религиозная, ради бога, соборы, монастыри и так далее, но есть вот духовность книжная. Как сказал кто-то там из древних монахов, книги – суть реки, напаяющие Вселенную. Так вот, реки, напаяющие нашу маленькую Удмуртию, напаяющие мудростью, это вот как раз и то, что собрано в Национальной библиотеке. И в завершении, как вы думаете, есть ли у Национальной библиотеки будущее, какое, и что бы вы хотели пожелать в связи с юбилеем? Ну, будущее, естественно, есть. Я думаю, все-таки рано или поздно эта проблема с реставрацией, и не только с реставрацией, а с какой-то там пристройкой к библиотеке все-таки решится. Не может быть столицы Удмуртии не иметь национальной библиотеки в подобающем здании. Это перспектива самая главная, и тогда оживится, естественно, жизнь, немножко так приутихшая как бы на общественном уровне. Ну, а пожелать что? Ну, пожелать новых читателей, новых книг. Книги, вот с книгами тоже проблемы. Как я понимаю, не очень выполняется положение об обязательном экземпляре, даже местных. А уж говорить о каких-то там столичных издательствах, это, значит, вообще проблематично. Но я думаю, что и настойчивость нашего нового руководства республиканского, и энергия работников библиотеки приведет к тому, что фонды библиотечные расширятся, они пополнятся прекрасными новыми изданиями, в том числе и зарубежными, и люди будут приходить туда и поговорить, и посмотреть, и почитать. То есть это действительно вот кладезь мудрости на долгие-долгие годы. Никакие электронные средства это не превзойдут и не отменят. Это вечно.